Вітаю вас, шановні Житомиряни! В ефірі програма приїхали у студії «Житомир.Інфо». Сьогоднішнім нашим гостем є учасник проєкту X-Factor, український співак Олександр Кривошапка. Я Вітаю вас у Житомирі. Здрасті. Здрасті. Доброго дня. А, і одразу ж перше питання: чому приїхали до Житомира? я приехал в Житомир уже не в первый раз в рамках э, благотворительного тура по Украине. Сейчас вот я и ребята из авиаторов, знаю, что Ваня Гонзера, Аида Николаевичук, тоже победительница x фактора ездили с концертами. Э, в туре основная направленность которого является поддержка детей творческих, молодых, талантливых детей, которые не имеют возможности сами Своими силами, своими финансовыми возможностями заявите себе. То есть, мы сейчас создаем большой большой конкурс, в котором будут участвовать дети э, без денег, бесплатно. И собственно, сейчас несколько артистов на, на, на это работает. Мы создаем платформу для молодых, талантливых украинских артистов. Кажется, не в первый А том рядом наше место? Мне очень с рестораном на трассе, я обожаю просто рестораны на трассе возле Житомира. А на самом деле я в Житомир, ну из-за того, что я из Киева приезжаю, то есть 130 километров сюда, 130 километров назад, я особо не задерживаюсь. У меня очень много друзей в Житомире, в частности здесь живет Оксана Мулык, есть такая известная женщина, она написала мне уже несколько песен. В частности, вот я на днях запустил на украинском радио новую композицию. Она, в частности, написала текст для, для этой песни. Она мой такой партнер уже несколько лет. И мы постоянно с ней на связи. Часто, часто я езжу там на Западную Украину, я проезжаю а через Житомир, останавливаюсь, мы с ней там общаемся, что-то подписываем, пересекаемся. То есть я в Житомир все время заезжаю, но мне никак не хватает времени, ну, из-за того, что слишком близко к Киеву, сюда в последний момент и отсюда сразу в Киев выезжать. Никак не могу задержаться в городе. И знаю, что есть ночной клуб Додо. <laughs> это то, что я знаю точно. Но мне будет время точно узнать о Житомире побольше. Как свечить ваша автобиография, вы брали участие в 54 конкурсах, 52 из которых выиграли. А какие еще не вершины, какую премию, возможно, какие конкурсы? Скорее выиграли? всего, автобиография, биография, не автобиография. Я еще пока не, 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 не писал автобиографию, не а, вижу смысла пока на, что на сайте официальном. На официальном сайте, ну, наверное. Да, действительно, было, это то, что до... Ну, так называемого шоу-бизнеса. То есть до того времени, как я стал достаточно известен в стране, я объездил действительно 54 профессиональных конкурса, 52 вторых места, 2, ой, 52 первых места, 2 вторых. Оговорочка по Фрейду. Но после этого уже было большое количество других проектов. Там и танцы со звездами, «Шумосгон», и вел я много чего. И сейчас новые проекты, и в кино снимался, и концертная деятельность. То есть как бы я это уже не беру в счет, как профессиональный конкурс. Это уже медиа, история различная. На профессиональных конкурсах действительно это правильная статистика. Ну а припустим, для когось там я мрію потрапити на Євробачення, uh -huh. для когось там выиграть грэмми. Uh -huh. вот. А чия у вас якась, така не взята вершина, дуже-дуже хотіли? вы знаете, это все спустя. звучит очень красиво, и безусловно вызывает желание обладать этим. Но я, допустим, когда я понимаю, что артист едет на Евровидение, он больше думает о растратах своих на, этот на этом конкурсе и рисках. То есть, как бы, безусловно, это очень приятно представлять свою страну на таких больших масштабных конкурсах. Но для этого необходимо прям очень серьезное финансирование. И я знаю, что попади мне в руки именно такое финансирование, там в районе миллиона долларов там, или полутора миллиона долларов, я бы пустил его немножко по-другому, нежели сразу потратил бы на участие в Евровидении. А так в дальнейшем я был бы горд, если бы мне дали возможность представлять страну на таком конкурсе, на таком фестивале, на таком празднике жизни. А вы из Мариуполя? Да. Uh, як давно були на Батьківщині? Чи спілкуєтеся з кимось? В кінці декабря у мене було было в Маріуполі. В кінці декабря, да, от прямо перед Новим годом я вернулся в Київ. А спілкуетесь з кимось, то можно с дитинства. Постоянно. Постоянно общаюсь з друзями, постійно, Ну, я на зв'язку з батьками. у мене каждый день я созваниваюсь, кожен день ми на связи. Я достаточно редко стал приезжать в родной город, потому что там где-то по работе не хватает времени. И плюс я там не могу вырваться там, ровно на полторы-две недели, чтобы полностью отдохнуть, увидеться с родными. У меня такой возможности нет. А, и слава богу, кстати, что я не могу столько времени посвятить себя не работе. Но я постоянно общаюсь, обмениваюсь новостями и постоянно в коннекте нахожусь. А, в geral я дякую Росії обстановку, тому що вона ну, це, ну, грубо кажучи, прифронтове місто, там постійно обстріли, якісь, поздовж. Ну, дуже, дуже двоякий во всіх позиціях. Тобто, как бы, у мене є родні люди, мої родичники, які і солідарні зі со мною, і солідарні з української сторони, солідарні з uh -huh. тим, ну, з тими ділами, які отворяться на Східній Україні, ви понимаєте, о чому я говорю. Е, uh -huh. солідарні з республік з республік новыми так. Я не знаю, как правильно это сказать. То есть я знаю, знаю информацию из разных источников, то, что мне говорят. И, кстати, это помогает мне создавать в своей голове достаточно более-менее трезвое, трезвое мнение о том, что там происходит. Но опять же, я нахожусь далеко, я нахожусь не там, мне сложно понимать, как оно, но я примерно понимаю это из разных уст, и какие-то мои версии, они все очень синтетические. Вы кажется, что есть э, родичи, так звание эти республики? Да, у да? меня есть а а вот... родные по папе на стороне, которые живут в Донецке, я знаю, что они поддерживают. А вот хотелось бы зафиксировать вашу позицию, вот как вы расчиняете ситуацию, кажется, что я, ну, грубо говоря, из двух джерел, mm -hmm. информации а такую... я бы возможность А я, я, дело в том, что на самом деле абсолютно, я, знаете, я абсолютно уверен, что вам моя политическая позиция абсолютно да, вы поняли до чего. По одной простой причине, потому что вы с утра сегодня проснулись, вы чистили зубы, вряд ли вы думали о том, как это будет делать Саша Кривошапка. И когда вы завтракали, вы тоже вряд ли думали о том, как это будет делать Ани Лорак. А в определенный момент у всех сразу задают вопрос: а ты как? А ты что? Я понимаю, что вы без без какого-то подтекста, но в целом я стараюсь осторожно потом говорить. У меня своя очень Нейтральная, очень э, миротворческая позиция. Я понимаю, что она может быть неугодна кому-то, поэтому я стараюсь не вызывать на себя шквал каких-то либо позитивных, либо негативных эмоций. Я за я, конечно, буду банален, я за мир, за мир, за то, что все дружили. Mm. Ну и, власне короче, что я не ошибаюсь, вы записали даже песню, которая вызывает, ну, Да, я записал песню, называлась она «На краю». Кстати, текст написала тоже ваша землячка Оксана Мулык. А, и она действительно очень резонансно прошла там, где ее хотели слышать, скажем так. А, она очень миротворческая, она очень пограничная в, в, в плане морального напряжения, эта композиция. И э, что приятно, практически не было еще выступлений, когда люди действительно очень высоко не оценили эту композицию. Я практически всегда встречаю овации под эту композицию. Я рад, что людей это затронуло, и люди разделяют мою позицию насчет того, что должен быть мир, и вообще никому это все не нужно. Я вам дякую, что вы разлетали. нас завитали. Вы имеете зараз вернуться до Житомирян, запросить их на свой концерт? Как, когда, да, иди. сегодня в 7 часов, через два с половиной часа, состоится сольный концерт в... Я... Есть вот Кочерги, я выступал в нем когда-то, ты точно помнишь? В культуры. В Палаце культуры, да, в Палаце культуры. Вот всем 7 часов вечера будет концерт, и я с удовольствием жду всех людей, всех жителей Житомира поддержать меня и поддержать проект и идею, которую мы хотим сейчас вот реализовать в жизни. Я вам еще раз благодарю, что вы завітали. На этом Спасибо мы будем завершивать да. нашу передачу. Слушайте хорошую музыку, помогайте ближним и оставайтесь на Житомир.Инфо.